Здравствуйте, уважаемые телезрители. Давно мы с вами не говорили про воду. Тема всегда актуальная, злободневная. Мы как-то в одной из наших телепанорам говорили о том, что состоялось совещание в районной государственной администрации. Проводили, решали проблемы, что нужно сделать для того, чтобы улучшить водоснабжение. На эту же проблему откликнулся и наш городской совет, где исполняющий обязанности городского головы, ткач Виктор Семенович, провел выездное заседание исполкома с участием депутатов городского совета, не всех работников горы исполкома, с тем, чтобы сделать эту проблему наиболее такой ясной, прозрачной. Почему? Потому что, возможно, когда мы обсуждаем, в том числе и на сессии, и на исполкоме, мы говорим об этих проблемах, а толком состояние дел не знаем. По рассказам, по каким-то другим источникам. А теперь задача состояла в том, чтобы показать и членам исполкома, и депутатам, и работникам городского совета ту ситуацию, которая есть. И такое заседание выездное было на станции первого подъема в Макартах и на станции второго подъема насосно-фильтровой станции. Там, в начале, пока мы шли по тому мосту, к станции первого подъема, Головченко Наталья Георгиевна рассказала общие такие положения, а затем Лисахлара Владимир Михайлович ответил на вопросы городского головы. И далее участники совместного этого заседания выездного прошли по станции первого подъема. Два питания. Куда мы попали? Ну, це башня управління на річці Саксагань, ну, підприємство Кривбас Кривбаспроводопостачання. Скільки ви років працюєте? 30. 30 років. Спочатку, мабуть, ні, було вже, так? Да? Ні. Це Григорій Іванович, він тут працює, батькою тут працював ага. Ну, почалась стройка. Ви саме житель Макорт? Я жителі... Андрієв. Андріївка, так? Да? Да. А він Чумаківський, а потім Макар. Він ще довше у вас працює. Так. Да. А скільки років взагалі цьому об'єкту? Ну, 58 років здано. 58 років. Так само і наша заборна, то є не, наша вона станція. 61, 61 так. рік, так? Да. Ну, Вона построєна для нужд железної дороги. А потім передана. На город. А, сперва це для залізниці будувалося. Да, це і це... об'єми були розраховані на залізницю. Для і це також розчитано було під залізницю. Ні, ні, ні. Ні, це просто встроїлась плотина, но... але... Ага. У 60-ті годин сильні паводки були. Кривий да, Рог розвивався і воно топило. Воно построєна, цель була така удержати весенній паводок і підхідкувати. На якій ми зараз висоті чи глибині можемо перебувати, якщо спуститися вниз? Ну, от, розкажіть нам. Ну, тут глибина води, тут побачить 20 метрів. Ви слухайте уважно, зараз. Ну, потім. Глибина 20 метрів води. зараз. І ми можемо спуститися на дно 20 на, метрів. На саме, на, метрів, на саме не, дно 30, річки. 30, 30 а в нас 30 тут глибина буде зараз, да? так? Ну, ми ж 10 метрів усі вище води. Ну да. так, зрозуміло. Ну, що ми можемо побачити внизу, все-таки там стоять двигуни. Нема. Там, Нема. Там. Там Двигунчики стоять на лібьоткі, яка відкрила головний водовику. 1500 п'ятсот. Полтора ну, метра, що, так? Води, а водозабори там 800. -ки. задвижки и трубы 8 сутки, но они закрываются, открываются вручную. Добре. В Покажите, будь ласка, нам все так открыть, чтобы глянули, чи надо там что-то зайти. После посещения водонапорного комплекса участники выездного исполкома ознакомились со структурными подразделениями станции первого подъема в Макартах. Их несколько и руководители различного рода участков рассказывали о технических возможностях, о принципах работы, о том, как ведется то ли оснащение, то ли переоснащение. То есть о всех технологических деталях, которые могли заинтересовать участников этого выездного заседания. Почему? Потому что они в силу своих общественных обязанностей должны заниматься этими проблемами. И когда они обсуждают те или иные вопросы, прежде всего, водоснабжения, разумеется, теперь они будут иметь собственное впечатление о том, что у нас есть на станции первого подъема и затем на насосно-фильтровальной станции. Я должен сказать, что после того, как первое впечатление ушло, поскольку от, от объема, от возможностей, затем у людей начинался процесс, я бы сказал, такого разочарования. По одной простой причине, что все оборудование, которое есть и на первой станции, и на насосно-фильтровальной, оно практически уже израсходовала свой технический и технологический ресурс. Начиная от трубопроводных сетей, которые работают уже по существу, заканчивают второй срок, поскольку замена наших труб была в 1985 году, а срок службы им 16, считайте сами, практически уже второй срок. Плюс и моторы, и многое другое сейчас уже находятся на грани своего Технологического истощения. Износ достигает и 100, и более процентов. Та же ситуация была и на насос-фильтровальной станции. Разумеется, там тоже были предприняты определенные меры, о которых мы с вами еще поговорим. Некоторые заменены детали: моторы, коллектор, в частности кое-что сделано в коагуляторной, но тем не менее, старое оборудование, как оно было, начиная от стен и кончая оснащением, в том числе и фильтр и все остальное, мне думается, что они получили, участники этого выездного заседания исполкома, полное впечатление о том, что у нас ситуация требует кардинального решения. Я думаю, что мы смотрели там только все технические дела, но проблема водоснабжения стоит гораздо сложнее, гораздо глубже. И мы там же побеседовали с Натальей Георгиевной Головченко, нынешним руководителем водоканала, и вот она высказала, какие проблемы сегодня стоят перед водоканалом. Какие сейчас главные проблемы в водоканале? Фінансова проблема на сьогоднішній день у водоканалі головна, яка залишилася, закінчився 2012 рік. Мільйон двісті тисяч збитку підприємство за 8 місяців має, при цьому має борги. Як підприємство дожні, близько 200 тисяч гривень, це непроплачені за спожиту воду із токи П'ятихацька центральна лікарня. І при тому, що близько 200 тисяч коштів було віддано на підтримку верніше, на виплату заробітної плати П'ятихацькому водоканалу, при тому, як создавалося це підприємство. От важливим фактором на сьогоднішній день є те, що немає фінансових підприємства, які треба було, щоб вони були. І якби вони були, то не було б такого фінансового стану на сьогоднішній день. Але зробивши по результатам фінансової діяльності звіт, у нас ще виникли проблеми. Фінансового плану, що на сьогоднішній день ми близько 900 тисяч маємо заборгованість по енергоносіям, це перед Софіївським і Пітіхацьким ремом. Також маємо заборгованість перед податковою службою за спецвикористання податок на воду близько 67 тисяч. І при тому, що вчасно не перейшли на податок додану вартість, з 1 лютого ми являємося платниками податку на додану вартість. Я хочу, щоб це було і інформацією для всіх, що ми з 1 лютого являємося платниками податку. І при цьому виникне очередна заборгованість близько 400 тисяч. Податкового такого боргу, а у заборгованість по заробітній платі тут же шлягає заборгованість і до пенсіонного фонду близько 172 тисяч, і податок прибутку по, по податок це близько 90 тисяч. І невиплачена заробітна плата 280 тисяч чистими. От всього дає сьогодні. Конець января зарплата по який місяць виповнена? Верасневая заборгованность по заработной плате погашена. Виплачена частково жовтнева заробітна плата, листопадовська частково виплачена, тому що, чому я кажу частково, тому що соцстрах перерахував лікарняні, хто розрахувалися з підприємства, тим всім виплачено, і заборгованість зменшилося. Але збільшилась на 80 тисяч за що того, що була потаниця по підприємствах, і воно ще в кінці року все це добавилося, те, що виплачувало. И по существу можно было вот так вот ногой да, дотронуться токать. до воды, а сейчас вот туда бежать. Да. Как состояние... Ну, водосховище. Ми бачимо за останні, навіть взять років, то вода в половину пішла. І якщо 30 метрів була ця споруда, і води знаходилося там повно під зав'язку, так як ми кажемо, то на сьогоднішній день вже 20 метрів. Так, що ж тільки знаходиться під водою, а 10 метрів практично води вже немає. Ось таке становище по водосховищу. водоховищу. Оттуди з нашого спуску. исполняющий обязанности городского головы, Виктор Семенович. Мы тут, тут рассуждали с Натальей Юрьевной. Вот давайте с вами. Вы ушли два года назад, да? Потом пришли. За два года, я не знаю, сколько там, пять-шесть сменилось? Ну, другие, не вы ушли, а их ушли. Это, это нормально или нет? Потому что вроде бы Смена и... Да. Да, но ну, никогда не приводило до логичного и результативного позитива. Потому что... Ви знаєте, що в ЖЕКі, що в Водоканалі. Тільки розпочалися ці зміни, я називаю реформи керівників. І пішов спад підприємства, роботи самого підприємства і, скажімо, розболтан, розшатаний з роботи під підпорядкованих робітників. То есть это фактор, я понимаю, негативный. Вот была бы Головченко, ее можно там стигать, там как угодно, но она уже знает, я не думаю, что вы пришли, стало лучше, чем было Нет. два года назад. Про то, что уже стало, то это уже стало Сейчас да. есть проблемы, которые нужно решать на сегодняшний день. Как видите, наряду с техническим оснащением стоят еще две проблемы. Первая из них – неплатежи и бесконечный дефицит, и бесконечные долги это первое, второе ⁇ неплатежи, и третье ⁇ техническое состояние. Это новая проблема, она сегодня родилась? Нет, эта проблема стоит давно, с момента по существу включения э, водоснабжения в условиях нашей независимости. Давайте послушаем, новая эта проблема или нет? Соловей Сергей Павлович. Мы, наверное, не забыли, когда он был руководителем водоканала. И затем выступление Шапрона, председателя городского совета. Вы уже начали говорить о проблемах, и, наверное, это не связано не только с тем, что люди берут воду для полива, хотя мы к этому вопросу еще вернемся. Наверное, проблемы есть и прежде всего не платежи, хотя вы сейчас получаете деньги, что называется, напрямую. Да, сложно сказать, как это понимать напрямую. Значит, мы предприятия хозрасчетные, хотя на сегодняшний день бюджетные организации, в том числе и с полком городского совета, задолжал нам более 3,5 миллиардов карбованцев. Значит, такие предприятия, крупные потребители, как птицевхоз, юбилейный, пятихатская птицефабрика, которые в сумме должны более 35 миллиардов. Значит, ведем расчеты сейчас таким образом. Берем продукцию, которая есть на фабрике, значит, особенно что-то юбилейным, юбилейным тушенку, значит, мясо в роллера, выдаем счет заработной платы нашим людям, нет, просто другого варианта. Работаем на бартер, значит, приобретение каких-то ремонтных материалов, это же электроды, тот же карбид, кислород и все, что возможно, с учетом того, что, значит, реализовываем вот эти продукции сельского хозяйства, приобретаем необходимые ремонтные материалы, это же и кабелка, это, значит, и кусок трубы, и задвижка, и муфта, и все остальное, то, что... И ежечасно необходимо, ведь станция первого и второго подъема работает круглосуточно, вы прекрасно понимаете, водообеспечение города работает бесперебойно. Конечно, проблем очень много, в том числе и население, не платежи свои, так сказать, лепту определенные вносят, хотя раньше, казалось бы, это незначительная сумма в процентном отношении, это небольшой вал, это где-то 10%, но сегодня вот этот вариант, когда считаем каждую копейку, это тоже весомый какой-то вклад значит, в обеспечение выплаты заработной платы, приобретения необходим, приобретение необходимых материалов. Поскольку за первый квартал текущего года населением уплачено значит, более миллиарда карбованцев. Это тоже какой-то вклад так сказать, в решение насущных проблем, в улучшение обеспечения города питьевой водой. Я понял так, что в летний период станция работает на предельном режиме, и возможности больше поднять, скажем, там давление или какой-то уровень уже практически невозможно. Мысль была, и она осталась, так сказать, пока не только мысль, а практическое начало, начало реконструкции насосно-фильтровальной станции поселка грушевато осуществлялось определенное количество лет. Но в связи с отсутствием сегодня финансирования, значит, отсутствие бюджетных средств, эти работы превосстановлены а станция, которая, оборудование, которое смонтировано 40 лет назад, работает, да, действительно, сегодня на предельном режиме. Более 8 тысяч кубов мы со станции не можем выдавить. Значит, суть проблемы в том, что, значит, наш водоканал – убыточное предприятие. Оно имеет на сегодняшний день почти полтора миллиона долгов. Значит, фактически предприятие банкрот. Значит, на протяжении прошлого года и первого полугодия текущего года городской совет по программе водоснабжения города значит финансировал водоканал значит, на производственные нужды то есть текущие расходы на текущие расходы по, именно по материалам там значит за оплату за хлор значит за трубы в связи с ремонтом там примерно 200 метров труб мы купили и отремонтировали водопроводную сеть. Кроме того, там было выплаты за хлор, за электроэнергию, текущие а расходы. Да, Каугулян. Итак, как видим, долги сопутствуют на протяжении всего периода. Следующая проблема, чтобы уйти от этих долгов, идет бесконечная реорганизация. Значит, все. Но было принято решение районной госадминистрации о том, чтобы это предприятие сделать районным. Шапран Николаевич говорил о том, что идет завершение структурных всяких подразделений с нашим водообеспечением. Сегодня мы беседуем с Матвиенко Валентином Матвеевичем, который представляет одно из таких структурных подразделений. Ну, должность, наверное, большая. Вы ее уже успели запомнить, нет? Я ее сам придумал, потом а, я ее помню. Поэтому помните. Вот как она называется, и вот эти структурные подразделения, кто чем будет заниматься и как это повлияет на водоснабжение в нашем городе. Здравствуйте. Значит, в настоящий момент проходит реорганизация будем так называть, бывшего водоканала, хотя правильно она называлась коммунальное предприятие водопроводно-канализационного хозяйства города Пятихатки. Составлен план реорганизации, утвержденным городским советом Пятихатским и направленный в налоговую инспекцию. Согласно этого плана реорганизации, водоканал в настоящее время будет иметь новое название. Оно длинное название. Ну, согласно хозяйственного кодекса, оно должно включать все те атрибуты, которые перечисляет 78-я статья этого кодекса. И называться оно будет «Коммунальное коммерческое предприятие водопроводно-конституционного хозяйства Пятихатского городского совета Пятихатки Водтранс». Следующая проблема – это техническое оснащение. Мы тоже побывали не сегодня, а достаточно давно, для того, чтобы узнать, как решается эта проблема, как всегда, буквально с колес, и тогда, когда уже ситуация заходит до такого уровня, когда уже делать иного, другого просто невозможно. Сегодня мы с вами находимся на насосно-фильтровальной станции. Беседуем с Молчаном Олег Николаевичем. Итак, что планируется, какова стратегическая линия, какова перспектива в решении проблем водоснабжения в нашем городе? Ну, стратегическая линия и, в принципе, планы на будущее – это отремонтировать насосно-фильтровальную станцию. Отремонтировать с, с тем расчетом, что как минимум лет 10 она должна прослужить. То есть, просто если ее нормально поддерживать в том состоянии, в котором ее нам сделают, я думаю, что лет 10 мы туда не будем заглядывать. То есть, она будет нормально работать. Ну вот мы находимся на фоне этого коллектора старого. Я прошу, чтобы оператор, пока мы тут говорим, Показал, в каком состоянии он находился и как тут люди работали и прежде всего. Мастер, да? Мастер Михалюк Владимир Федорович. Ультровальной вот ты... станции мастер. Да. А, сколько этому коллектору уже? Ну, этому коллектору где-то лет 40, до 40 лет. Сига работает фильтровая. Ваш ровесник небольшой, да? Не, я трошки постарше. Ага, ну, чуть -чуть. Мне 55. Ну, вот, а, сколько здесь уже было хомутов? Хомутово. на расстоянии двух метров было 18 дырок, чтобы чопы, хамуты. Это. Так, и э, это... са самое, самое главное, то, что здесь... Тут, вот, вот здесь, все, же Молоточком стукнули, оно все рассыпается, одержавчили. Но самое главное, если вот камера сможет посмотреть сюда вниз, в каком состоянии внутренняя часть была вот этих труб, вполне понятно, что здесь не было ни, скажем, той пропускной способности, естественно, качества воды и все остальное. Ну а теперь по итогам этого выездного заседания... Я беседовал со многими участниками и исполкома, и депутатским корпусом. Впечатление, конечно, было удручающим. Но наиболее так квалифицированно дал эту оценку член исполкома Жариков Владимир Михайлович. Владимир Михайлович, вот мы с вами здесь увидели и то, и другое. Сейчас станция первого подъема. Ваше впечатление. И, кстати, ваша мысль: можно ли это все немножко ре, э, реанимировать, или нужны какие-то другие меры усилия? Ну, я вижу, что коллектив пытается, прилагает э, свои все возможные усилия для того, чтобы улучшить водопостачание. Но то, что мы сегодня увидели, это э, далеко вчерашний, позавчерашний день. Это оборудование не сможет обеспечить будущем э, никакого э, водопостачания для города. Вот я считаю, что нужно кардинальные меры замены оборудования, замены водовода, вот тогда это решит проблему города с питьевой водой. А пока вот то, что есть. То есть нужны серьезные капиталовложения, Нужен серьезный подход для того, чтобы обеспечить водоснабжение города и района. Однозначно. Это далеко не уровень городского совета, которому подчиняется водоканал. Вот это уровень державного масштаба. Поэтому только так можно выходить. Это зависит от нас, от членов исполкома, от депутатов. Нужно поднимать эти вопросы. Нужно не останавливаться, не соглашаться с тем, что есть. Хотя мы понимаем, что в стране большие трудности не только у нас. Но сдаваться нельзя. Вот такая моя думка. Добро. Спасибо. Вот такова ситуация, так ее оценивают участники исполкома, и так, наверное, каждый из вас, кто посмотрел этот материал. Теперь мы должны задать себе вопрос, что делать? Прежде всего, в обеспечении водоснабжения нашего города и где-то остались района. Наверное, нужно решать эту задачу стратегическим образом, то есть определиться, что мы хотим, как мы хотим сделать водоснабжение в нашем городе и районе. Менять руководителей, последнего или Головченко, между ее приходом и уходом, где-то 5 или 6 человек поменялись. Менять название, от этого ничего не будет. Нужно менять отношение к водоснабжению в нашем районе. Каким образом? Самое главное, определиться, что мы хотим или как мы хотим обеспечить водоснабжение. Здесь есть четыре варианта. Первый. Оставить прежний наш и уровень, и обеспечение с макарты. Но сейчас в макартах вода упала примерно на 5 метров. Какова динамика? Никто не знает. Нужно ли очищать озеро? Это кто должен этим заниматься? Никто не знает. То есть мы ведем эту линию как везде, а вот небось и как-нибудь. Второй момент, скважины. У нас начали, и когда их начинали, фанфары, все мы обеспечим, там три или сколько там скважин, которые нам все все сделают. Сейчас фанфары поутихли. У нас есть печальный опыт, когда мы скважину делали в больнице и договорили о том, что теперь проблема водоснабжения в больнице, это очень важный участок, важная составляющая лечения, у нас будет решена. Ничего подобного. Скважиной туда закопали несколько сот тысяч гривен. Теперь на этих скважинах речь идет уже о миллионах. Будет там, не будет, никто не знает. Ведь у нас в стране никто не может сказать точно, будет что-то, не будет. Вот сделают анализ этого дебита воды, наличие запасов, Никто толком не знает, ни у кого ничего, ни о чем нельзя спросить. Если что завалится, никто ни за что не отвечает. Третий вариант. Колодцы. Сейчас они у нас около многоэтажных домов, примерно как лютики по, по весне, осыпаны вокруг дома вот этими всеми колодцами. Эта проблема решается вряд ли. Почему? Потому что вода уходит. То же самое. Никто не знает, уходит она временно или постоянно, или каким образом это будет колодцы обеспечивать или нет, никто не ведает. Некоторые же по два и по три кольца в себя добавили. Второе, если эти колодцы, вода уходит, гидрография каким образом влияет, идет осадка грунта или нет, дом таким образом будет проседать или нет, то есть никто ничего не знает. Поэтому идет этот процесс на нашей общей основе. А небось и как-нибудь. А как должна решаться? у меня здесь лежит программа «Пятна вода». Республиканская, украинская, государственная программа. Я ее вот читал, песня. Вы знаете, что тут нужно? Вот я буквально так, кстати, есть. Проблема передбачается. Приведение до нормативных зон санитарной охраны. Инвентаризация. Будиницы реконструкция водопроводных канализационных систем. Будиницей и проваживание всех остальных. В том числе есть вот непосредственно по Днепропетровской области. Все написано, что надо делать. Читаешь, я говорю, душа радуется. Только когда читаешь, думаешь, для какого государства эта программа есть? Программа есть, их у нас в Украине 400, если по одной минуте, то на целый день сидеть рассказывать по этих программах. Есть программа и в районе, программа есть, но никто ничего не делает. Поэтому вот эти все заседания, совещания, обсуждения, это все лирика. Если не будет финансироваться вот та программа, которая у нас есть, а это должны делать кто? Начальники, поскольку программа есть, значит, она должна выполняться. Но идти куда? К другому начальнику более высокому. Естественно, тебя из-за этой пологи не погладят. Большому начальнику идти к очень большому. Тем более, можешь лететь с должности. Поэтому у нас с вами остается примерно так же, как и по отоплению. Говорили, говорили, пока не стало автономное отопление. Сейчас то же самое идет по воде. Следующие тут не лады с газом, с Россией никак не наладимся, Сланцевый тут не все дают. Поэтому нам, наверное, нужно будет внимательно читать наш государственный гимн. Все мы братья казацкого рода. Казаки без электричества обходились? Да. Без газа обходились? Да. Без водопроводных сетей обходились? Да. И тем не менее жили и мы казацкого рода, и мы, так сказать, будем поддерживать его, наш моральный, нравственный и прочий боевой дух. Вот так можно было с вами посудачить по этому поводу. И если вы не верите в том, что эта проблема не новая, на следующей неделе мы вам дадим материал, который мы сняли давно-давно, еще с этим Соловьем Сергеем Павловичем. Проблемы были те же. Прошло 15 лет, а ВОЗ и ныне там. Если и дальше так пойдет, мы с вами будем оставаться так же, как и с отоплением. Спасение утопающих – дело рук самих утопающих. Всего доброго, до свидания.